Привет, 13 августа. Собираюсь ехать на пары, если поеду. Поработал вчера Мишка на тракторе. Отломал кронштейн нахуй. Держатели телефона. В тракторе говнище полное. Шланг он нахуй длинный сделал. Вот на этом изгибе лопнет через день-два, блин. Масло ебанет. Чем больше изгибов, тем быстрее лопнет. Вот куда нахуй такой изгиб? Продул кассеты. Были полные пыли. Обе кассеты. Сейчас еду, КПШ отцеплю. Засыплю культиватор. Смысл нахуй пахать КПШ, блядь, если он один. Женька с культиватором есть. Стоит что-то. Зацепляю культиватор. Шланг еще ставим. Культиватор зацепил. Лапы проверю. Смажу. Смазал, колеса подкачал, 2,5 выставил везде. Еду на поле. Выезжаю со стана. Сейчас еще заправлюсь и поеду на поле. Все, ставил заправочный пистолет. Заправил оба полных бака. Еду на стан. Ой, на стан, на поле еду. Время 10:30. Я только еду. В 11 приеду на поле.
Пока начну, уже обед будет. Подъезжаю к полю. Пора. Вот оно поле. Немного зеленое. Немного, но зеленовато все равно. Ну, Женька от того края начал, я от этого начну. Скорость переключу. Хожу 3,3, 11 километров в час. Я не знаю, где Мишка нашел 10 километров в час. Здесь есть 2,4, 9 километров в час и 3,3, 11 километров. Средней нету между ими. Отрезаю загонку. Вот так получается. Ну, крайне ровный. Второй час. Пообедал. Пошел дальше. Время 1:30. Пошел дождь. Начинался вообще хорошо, здоровыми каплями. Сейчас маленький идет. Льет, он льет. Можно отцепляться, ехать не стал. Ехали мы, ехали и догнали Мишку. Зерносмесь он повыложил 4 волка и дождь лупанул. Туча черная прошла. Здесь не сильный дождь был, на Петровке вообще хороший, где мы пары пашем. Крупный был.